Тебе чуть-чуть. Ага. Вот так нормально? Так, вход где у нас? Вот здесь. Тут угол чуть-чуть. Куда? Натяни. Стоп. Ага. Так. Отлично. Отлично. Вот так, по центру. Хорошо. По центру Да, сделай? вот так по центру, да. Вот так вот. Ау. Ага. Вот теперь жалко. Ну какой-то, ну. Так, занесла. Недостаточно у вас тут. Кто-то пек. Где покупали? Ага. Так, что? Я бываю. Очень. Ну, мясо вкусное. Ты сам мариновал, да, Саня? Да?
за камерой, Саш, иди за камерой. Ага. Сейчас. Ниже отстегнуть ей надо. Иду выкрыть. Ну, хорошая. Хорошая тоже. Танюха в кадр попал чуть-чуть. 3,45 килограмм. Ничего себе. 3,5 3,5. А я еще 2 говорю. Ну, вот Да, Дима, ты молодец. Ну вот. Отлично, отлично. ну, рыбка торчала. О, ой, сезон. Сейчас по кусочку положу тебе, чтобы она красивенькая была. Оп. Да, красивенько, конечно, не Не получилось. получилось, да. Туда упадет еще. О! Мана. Так, паштетик.
зачем ты вернула, Оля? Ага. Так вот, мы сейчас сделаем вот так. Так. Ложим вот так, и даже можно вот. Да, 40 можно. Так. Вот так. Берем аккуратненько вкусняшку. Ой, спасибо, мой сладенький. Ой-ой-ой-ой-ой. Каких-то монстров вытаскиваешь. Ничего себе. Ничего себе. Бешеный жор. Смотри, уже в сумку не влазит. Сколько мы? Час, наверное, да? Час уже полная. Тарик, у меня телефон на зарядке. Я не могу сфотать. Меня накричала или Так, что-то здесь мне еще сказала. есть эти, мясо. Мясо всем. Мясо осталось. Так, Я ладно, бульончику побольше. Ты снимешь или сфотографируешь? Маленькая еще дальше. Было. Ну, Что-то им не нравится это.